Мальчик скачивал и играл в различные игры в интернете. Он гордился тем, что его игры интересные, красивые и в разных форматах. Однажды сын похвастался отцу играми, в которые он играл, и сказал: «Папа, выбери ту игру, которая нравится мне». Отец просмотрел каждую из игр сына, и ни одна ему не понравилась. Ребенок возмущается: «Папа, нет лучшей игры, чем эта. Почему вам не понравилась ни одна моя игра? Если вы не знали, это все самые лучшие игры», — говорит сын. «Сынок, есть ли у тебя другие игры?» — спросил отец. Ребенок показал игру с края приложения. Папа начинает знакомиться с этой игрой и говорит: «Сынок, эта игра лучшая. Эта игра хороша для твоего мышления, твоего мировоззрения и твоего словарного запаса». Мальчик горько закричал. В этот момент отец понял своего сына и рассказал ему легенду о критике Толубае. Давным-давно в прошлом жил критик Толубай. Он мог определить силу и ловкость лошади с первого взгляда. Однажды хан захотел выбрать лучшую из своих лошадей, и поэтому позвал Толубая и приказал ему выбрать своего лучшего скакуна. Толубай сидел молча, склонив голову, и не посмотрел ни на одну из лучших лошадей во дворце. Он не назвал ни одну из бесчисленных лошадей хана хорошей. Хан рассердился и с яростью спросил у солдат: «Есть ли у нас еще лошади?» Солдаты сказали, что лошадей в амбаре не осталось, и осталась только щуплая лошадь бедняка. Хан уговорил и его, и когда лошадь бедняка еле-еле шла, Толубай поднял голову и обрадовался: «Мой хан, это настоящая лошадь!» Хан в гневе выколол в критику глаза и сказал: «Ты решил надо мной смеяться?» В тот момент Толубай попросил хана дать ему в доказательство своей правоты щуплую лошадь бедняка. Хан согласился на эти условия. Толубай ухаживал и привел лошадь в порядок за 40 дней. И когда прошло 40 дней, он оседлал Тулпара и отправился к хану. Хан ехал на своих красивых полозьях и веселился со своими воинами. Толубай поприветствовал их и сказал: «Догони меня на своей выбранной лошади». Хан и его 40 человек побежали за Толубаем, но никто не смог его догнать. Тогда Толубай сказал: «Хан, когда я выбрал настоящего бегуна, ты не поверил мне и выколол глаза. Теперь ты видишь правду. Сын мой, ты подобен хану, который не знает правды и напрасно сердится на меня. Чтобы сделать правильный выбор, сначала сделай его сам. И если ты хочешь посоветоваться с кем-то, кого ты ценишь, будь осторожен, чтобы не выглядеть в его глазах ханом».